что-либо сказать очень сложно, потому что тяжело терять человека, с которым как бы я рос. И все, что хотелось бы сказать, чтобы те люди, которые это сделали, чтобы их близкие испытывали те же самые чувства, которые испытываем мы все. Я искренне сожалею о том, что так произошло, и эту боль не унять ничем. Никакое наказание в мире не способно вернуть человека, не способно заглушить ту боль, которая была нам нанесена всем. О каком ударе вы можете идти речь, когда вы теряете близкого человека? Но это самый сильный, самый жесткий удар, ну, удар буквально ниже пояса.